Итак, ребята, всем привет! Нашел еще одну причину скрипа в передней подвеске Nissan X-Trail, а именно в стойках в опорнике. Сейчас вам все покажу. Кстати, про вот эти вот заглушки, видите, такие колхозные немного от пластиковой бутылки. То есть я одел, нагрел строительным феном, она чуть подплавилась и села вот на этот обод. Почему это сделал? Потому что вода во время дождя очень сильно стекает и капает прямо на шток стойки. Что с этой стороны, что с этой. Вот. И дело в том, что когда я менял стойки, открутить стойки было просто невозможно. Вот. Пришлось пилить болгаркой. Ну, об этом я уже рассказывал в предыдущих видео. Вот, в принципе, вот таким вот нехитрым способом я обезопасил этот узел от попадания влаги, и в следующем при замене стоек амортизаторов проблем с их откручиванием не будет. Сейчас покачаю машину, автомобиль. Вот, не знаю, будет слышно на камеру или не будет, но постараюсь посильнее. Вот, потому что мне звук очень сильный и хорошо слышен. Итак, приступим. Вот. Так, камеру установил. Не знаю, тут свалится, не свалится. Качаем. Вот. Не знаю, насколько слышен был звук. В общем, покачал автомобиль. И такой звук у меня исходит и с левой, и с правой стороны. Вот. Сейчас покажу, в чем же все-таки проблема. В общем, поддомкратил машину, вывесил колесо. Переднее страховать не буду, так как я его не снимаю. В итоге, виновником всего этого торжества является у нас отбойник амортизатора. Видите, его нету, потому что он у нас находится вверху. Сейчас я его отпущу, вот, и покажу вам его. Вот он наш хороший появился. Смотрите, почему все-таки скрипит. Из-за чего происходит скрип? Дело в том, что этот отбойник, он на штоке сидит очень плотно. Вот даже сейчас руками я его двигаю, он скрипит. Вот таким вот образом. А когда он находится вверху, то совместно с опорой амортизатора они создают вот такой вот тандем скрипучий. Как решается эта проблема? Очень легко. Необходимо смазать или силиконовой смазкой, или солидольчиком шток. Поерзать этим отбойничком туда-сюда, и все, звук пропадет. Вот эту операцию я уже делал неоднократно, уже в раза два, наверное. Как только начинаю слышать хрюканье при проезде лежачих полицейских, там неровностей небольших. В общем, все, вооружился я баллончиком силиконовой смазки. Вот. По итогу отгибаем пыльник и просто туда забрызгиваем. Попробую набрызгать на шток сначала. Вот, и подвигать отбойником туда-сюда. Вперед, вверх, вниз. О, сразу стало легче ходить. Скрипов я прям вообще не слышу. Сейчас попробую сверху еще залить его. Ну, по опыту хочу сказать, что хватает вот такой вот процедуры, ну, 1000 на 10, на 15, вот так вот. Может, даже у кого-то побольше. Все по-разному ездят. Кто-то чаще, кто-то реже. Вот, еще подбрызну туда. Все. Все, оставляю все это дело так. Потом он уйдет сам наверх. Итак, все. С левой стороной мы закончили. Сейчас по такому же принципу идем. И будем... Скорее всего, даже тут домкратить не буду, потому что стойка она поднялась. Попробую так. Достать этот отбойник, забрызгать его силиконовой смазкой, вот, и все будет good. По итогу видео, что хочется сказать: прежде чем лезть в подвеску, менять сайлент-блоки, там, рычаги, вот эту всякую шушеру, подрамник, кстати, видео ниже есть о том, как я менял сайлент-блоки подрамника. Вот, не могу сказать то, что был скрип от него, но в принципе я решил проблему, там сайлент-блоки были на самом деле порваны, вот, но скрип, скорее всего, исходил не от них, а вот именно вот от отбойников амортизаторов. В принципе, ничего сложного, можно самому поддомкратить машину, подлезть, посмотреть, в каком они состоянии, целые, не целые. Может, они вообще требуют замены. Из-за этого там
Такой вот скрип идет. Итак, попробуем поскрипеть уже после смазки отбойников. Шатаю машину. Все, тишина. Тишина. Вот так вот. Итак, подведем итоги. Вот такими вот нехитрыми действиями вы можете обезопасить себя от лишнего посещения автосервиса. Вот. Чем сэкономите свои деньги. Всем мира, добра, удачи, пока.